Здравствуйте, друзья! Бесконечно можно смотреть на три вещи. На огонь, на воду и на то, как нервничает человек, который всем рассказывает, что у него все по плану. Уважаемые коллеги, добрый день. Мы обсудим сегодня те меры, которые мы предпринимаем и должны предпринимать для преодоления сложностей, которые создаются некоторыми странами в отношении России. Некоторыми странами. Этих некоторых стран уже столько, что проще перечислить те некоторые страны, которые пока еще стоят в стороне. До сих пор ничего у них путного не получалось с точки зрения достижения целей, которые они ставят на российском направлении. Уверен, ничего и не получится. До начала войны у России было 3400 танков. У Украины 987. Сегодня у России осталось 1400, у Украины стало 1500. Ничего у вас так и не получилось, говорит Путин, нервно стуча рукой по столу. Издание Bloomberg пишет, что серьезные люди выводят очень серьезные деньги. Потому что стабильность Путина – это уже не серьезно. Деньги любят тишину, а Владимира Владимировича больше не любят. Россиянин, который воюет на стороне Украины, объясняет, кто и почему в России поддерживает эту войну. Общаясь со своим другом, он говорит, в деревнях так никогда не жили, как сейчас. Там люди радуются войне, радуются СВО. Они всегда, их уровень это ржавое ведро, а у них вискарь сейчас, икра, хамон. Потому что приезжают их односельчанин, без ног, он еще лежит, лечится, а уже все село прогуливает деньги с карточки. Приходят гробовые вдове, все село прогуливает деньги с карточки. Все бухают, едят, веселятся. Все на гробовые деньги. Поэтому вот они поддерживают войну. В Украине люди всем селом сбрасываются на лекарства тому, кто поехал на передовую защищать свое родное село. А в России односельчане берут твою карточку, снимают с нее все бабки, покупают себе вискарь, хамон, креветки, икру и пробухивают все до конца. Пам'ятаєте прильот 26 лютого на Лобановського? Один із перших таких масштабних прильотів. От він був саме в цю квартиру. Цієї квартири не було. І зараз в цій квартирі за рахунок держави зроблений, звичайний, але ремонт і відновлено все, що було пошкоджено. А ось хазяйка цієї квартири. Жители Шебекина думают, обалдеть. А что, так можно было? В Крыму уже тренируются перевозить людей и автомобили через Керченский пролив военными десантными кораблями. Видимо, железобетонный Крымский мост не такой уж и железобетонный. Специально для обманутого россиянина. Калужская область. 30 июня. Город Кондрово. Патриотизмом патриотизмом, видишь? Главное, тарелки установили. Есть спутниковая тарелка. Есть и патриотизм. Есть патриотизм. Есть и патриоты. Есть патриоты. Значит, будет нищета, разруха и бедность. Пока есть спутниковая тарелка. В принципе, это все, что надо знать о геополитике. Дорогие друзья, мы с вами купили для вооруженных сил Украины уже 30 дронов. 30 разведывательных дронов DJI Mavic 3 Fly More Combo, которые так необходимы на фронте. 30 дронов. Это много или мало? Конечно, это не мало, но это и немного. И я хотел бы, чтобы мы с вами купили для
вооруженных сил Украины 100 дронов. 100 дронов, которые так необходимы сегодня на фронте. И поэтому я приглашаю всех в мой магазин мерча Гордон Шоп. Каждый, кто что-то приобретет, получит в подарок вот такую вот шоколадку. Итак, сколько наименований моего мерча вы купите, столько шоколадок, вот таких, повторяю, шоколадок, вы бесплатно получите. Приходите в магазин Гордон Шоп, покупайте все, что вам понравится, получайте в подарок шоколадки Гордон. И самое главное, давайте вместе поможем нашей прекрасной армии изгнать ненавистного оккупанта с украинской земли. Целью удара по Львову стали западная техника и боевики, говорится в заявлении Минобороны. Западной техникой оказались иномарки Volkswagen, Opel и Infiniti, которые стояли у жилых домов. А боевики – это 32-летняя Анастасия, ее 60-летняя мама Мирослава, Ольга 66 лет, Светлана 71 год, Ольга 68 лет, Валерий 67 лет, Инна 55 лет. Всего 10 человек. Мэр Львова написал: «Никого не забудем, никогда не простим, всех причастных найдут, все ответят». 4 июля 2023 года. Город Чита, центральный район. И вот такие вот у нас дороги. До сих пор еще у нас существуют такие вот асфальтированные, без асфальта покрытия дороги. Армия без армии, выборы без выбора, асфальт без асфальта. И нам сейчас один депутат Гордумы города Читы, казак, объяснил, что нам еще 100 лет не дождаться асфальтирования этой дороги. Депутат объяснил, что сначала надо дворцы и дорогие тачки купить своим детям, потом то же самое купить своим внукам, правнукам, а через 100 лет там и видно будет. Короче, через 100 лет приходите, там и поговорим. И тут же ездит депутат Гордумы, казак, и глава администрации центрального района проезжает по этим дорогам и ничего не замечает. Так они просто синие ездят и под коксом. А когда человек синий за рулем под коксом едет, тем более на Мерседесе с пневмоподвеской, да он таких дорог даже не замечает. Он даже не знает, что в городе есть такие дороги. В Германии полиция останавливает машины на российских номерах и забирает их у владельцев в пользу государства. На вопрос водителя: «Да вы чё?» отвечают: «Ввоз автомобилей из России, въезд запрещен». Находимся мы в городе Костроме. Значит, вот это вот хочется показать наш убитый, ушатанный автодром. И сдаю на трактора на категорию С. И вот такое вот чудо, значит, нам предоставляют. То есть 20 лет назад я на нем учился. И сейчас как бы прошло 20 лет и ничего, собственно говоря, не изменилось. Вот там видно убитый автодром. То есть они за 20 лет ничего не смогли сделать. Обучение, на минуточку, стоит 35 тысяч рублей. И хочется сказать нашим загнивающим американским друзьям и западным: вот это настоящая стабильность. А чтобы вы не думали, что это я просто нашел трактор и просто его снимаю 80-го года. Вот, пожалуйста, пожалуйста. Раз. Это вот на таком учат студентов в профессиональном колледже. Слово-то какое, колледж. Вот, пожалуйста, только что у меня отворилось зеркало. Так вот, чтобы не быть голословным, я закрою сейчас эту дверь и его заведу и тронуть, чтобы вы не думали, что это какой-то фейк. Пожалуйста, заводим. Ну что, американцы,
Но признавайтесь, ну потекли слюни, да?